Правильная комплектация окон 80% успеха. Все мы знаем, что профиль должен быть теплым, а стеклопакет энергоэффективным. Но не стоит забывать о других комплектующих, у которых не менее важная роль. Теплый поставочный профиль Blaugelb защищает самое уязвимое место окна – низ профиля. Он справляется со своей задачей намного лучше, чем монтажная пена. У него низкие показатели теплопроводности и высокая прочность. Он может нести нагрузку до 200 кг на погонный метр. Изоляция Blaugelb защищает пенный шов от атмосферных воздействий, а также она имеет высокие технические характеристики и не отклеивается спустя несколько лет. Не пренебрегайте качественными комплектующими при установке окон. Они играют ключевую роль и обеспечивают долгий срок службы ваших изделий.